На территории древнего селения Нижний Пуй открылась библиотека. Она расположилась в башне, отреставрированной нашими каменщиками. Здесь же базируется и школа наследия, которая выпускает мастеров обработки камня. О возрождении объектов Фада Мережков. Эту башню в высокогорном селении Нижний Пуй после реставрации открыли относительно недавно. Со времен высылки ингушского народа и до недавних пор, казалось, быт в этих безмолвных каменных стенах навсегда утих. Но ингушская речь, сохранившая свою идентичность, с достоинством пережившая глобальные потрясения и прошедшая, по данным известных в мире ученых, целых 6000 лет, зазвучала вновь, благодаря предпринимателю и меценату Микаилу Гуцериеву. В рамках договоренности с главой Ингушетии Махмудом Али Калиматовым в 2023 году стартовал уникальный проект «Первая школа каменщиков-реставраторов. Наследие». Ее выпускники уже задействованы в реконструкции башенных комплексов в горной Ингушетии. Они же восстановили и эти башни. И сегодня на территории башенного комплекса Нижний Пуй, где базируется школа каменщиков «Наследие», в живописнейшем уголке Ингушетии открывается библиотека, посвященная истории и культуре Ингушетии и Кавказа. Здесь и про Малгобек, и про этнографию нашу, и Достоевский, и Толстой, Лермонтов, Пушкин, и Исаак Адзоев, и грузинские авторы. И вот книга, подаренная мне Микаилом Саварбековичем Гуцериевым, вот здесь она, сборник поэзии его. Событие, которое несет в себе обогащение культурной жизни региона, подчеркивает и важность сохранения исторического наследия. Здесь собраны бесценные книги, посвященные истории Ингушетии, ее древнему устройству, знакомить читателя с бытом ингушей, с их духовной жизнью в те времена. Библиотека, она открыта в честь мецената, который все это спонсирует, всю нашу работу, в честь Микаила Саварбековича Гуцериева. Также здесь собраны произведения русской классической литературы. Коллекция, кстати, формируется прямо на глазах, благодаря вниманию со стороны известных историков и этнографов республики, которые передают свои личные собрания. Я бы хотел, во-первых, поздравить наш народ нашей республики с открытием еще одной библиотеки, новой библиотеки в древнем ингушском селении Пуй. Это очень важно. Важно почему? Потому что наш народ всегда с почтением относился к книгам. И мы знаем из истории, что здесь рядом находится храм Тхабаирды. Здесь в свое время хранились, по указаниям многих путешественников 18-19 века, различные книги. Мы благодарны меценату Микаилу Саварбековичу Гуцериеву за ту программу, которую он поддерживает, потому что возрождение башенного искусства, строительного искусства, башни – это наша гордость ингушского народа. Библиотека соседствует с музеем быта и археологическим музеем, экспонаты которого, что очень важно, найдены при раскопках в селении Нижний Пуй. Мы создали здесь выставку быта, то есть отобразили, как жили в то время ингуши в Средневековье. Сделали здесь камин, поставили здесь утварь всякую. Да? А в следующей башне у нас выставка археологических находок, там их сейчас около 1000. В прошлом году мы говорили о 500, в этом году мы уже говорим о 1000, потому что уже у нас есть 1000 артефактов, которые связаны с сельским хозяйством, с вооружением, с другими видами деятельности, с охотой, да, загробной жизнью. Библиотека станет центром притяжения для исследователей, студентов и всех, кто интересуется историей региона. Здесь можно будет изучить уникальные источники, узнать о жизни и быте предков, прикоснуться к страницам истории. Открытие библиотеки – это свидетельство бережного отношения к своим корням, мощный сигнал о важности сохранения исторической памяти, одновременно и невероятный вклад в будущее Ингушетии. Комплекс, где история оживает в камне, становится еще богаче и значимее благодаря талантливым и целеустремленным реставраторам школы каменщиков, ее директору Рамзану Султыгову и лично президенту группы «Сафмар» Микаилу Гуцериеву. Здесь сегодня развернулась целая, скажем так, этнографическая, археологическая, а не просто реставрационная работа на этой площадке Нижнего Пуя. И тот факт, что эта работа ведется уже на протяжении, на моей памяти, 2-го года, нам демонстрирует очень высокий уровень, во-первых, компетенции всех сотрудников, кто занимается этой работой. А это очень важный факт, потому что один и тот же источник, одна и та же башня может быть интерпретирована по-разному, а когда люди
люди работают действительно в экспертизе достаточно давно, и здесь команда интернациональная, это вообще большой позитив в этом смысле. Это говорит о том, что работа ведется совершенно в правильном направлении. Ну и, конечно, стоит отметить тот факт, что та работа, которая делается сегодня, будь это реставрационная относительно башен или консервация, когда мы говорим о памятниках, которые невозможно отреставрировать, но это надо сохранить, о том, что здесь проводятся параллельные археологические изыскания. Это то, что играет значение не только сегодняшнего дня, но и на ближайшие столетия. Почему? Потому что если сегодня не сохранить этот кладезь знаний материальной и духовной культуры ингушей, есть большая вероятность, что мы останемся без истории. Поэтому вклад проекта Рамзана Султыгова, естественно, большой и максимальной поддержки Михаила Гурцариева, это дает нам возможность сегодня действительно сохранить то, без чего ни один этнос не может заявлять о своей самостоятельности, автохтонности и так далее. Школа каменщиков была открыта после того, как глава республики Махмуд Али Калиматов и президент группы Сафмар Михаил Гурцариев начали реализовывать план по реставрации всех башенных комплексов Горной Ингушетии. Тут же возникла проблема нехватки кадров. Нанимать специалистов извне не стали. Предприниматель и меценат Михаил Гурцариев принял решение, которое впоследствии обеспечило регион высококвалифицированными кадрами. Созданы и создаются по сей день рабочие места. Даже сейчас здесь не стихает стук молотка и зубила. Взращивается новое поколение реставраторов. يا غالا يمتك تو يجي حيولاي أجر هالحيولا رجبه قدسري وميكائيل سوار بكوا محمد علي مشري بيش كلماته بي تشيني برت خنا ساري خزمتك يدك متك حياة ساردي سان داري أسخل الله سوندي سار بيق أمن دار ديك ولق دبي كلتور أبويش يرجع مليل حما ح كردي أقا بيق أمن سي حل دقات ساردي حنشل داخو Словно высиживая вековую мудрость, древний башенный комплекс Пуй устремляется ввысь из холмистых лугов. Это еще одна жемчужина ингушской истории, которой попросту не дали затеряться и пропасть. Здесь, среди величественных башен, напоминающих о временах бесстрашных воинов и талантливых строителей, будет передаваться будущим поколениям бесценное наследие. Адам Мережков, Хасан Евлоев, Магаз 24.